Друзья, всем привет! В сегодняшнем видео вам расскажу про кошелек Capture Club. То есть это такая вот новое мобильное приложение, мобильный кошелек, которое позволяет нам хранить наши картинки. То есть это будет как такая, как и социальная сеть, и также это хранилище ваших фотографий, блокчейн. Таким образом мы можем делать наши фотографии, которые будут защищены в блокчейне, и то есть это будут как NFT. Наши фотографии будут как NFT, которые мы сможем потом каким-то образом продавать на маркетплейсе. В общем, вот такое приложение. За регистрацию здесь нам дают около, получается, $8 за регистрацию, но при условии, что вы воспользуетесь промокодом того человека, который вас пригласил. Без него бонус не начислят. Поэтому, ребят, по ссылочке в описании копируем этот код, вводим его при регистрации. Регистрация там очень простая: email и получается там email, юзернейм, пароль, плюс вот этот вот код. И после чего, после регистрации вам уже начислят $8. И также здесь есть рефералка, то есть если вы хотите заработать больше, хотите приглашать сюда людей, то для этого компания еще платит по $8 за каждого человека, который здесь будет приглашен. В общем, ребят, тема интересная. Торговаться монета торгуется 1 к 1, то есть за $1. За одну монету Capture вот этого кошелька будет даваться $1, поэтому, ребят, здесь, в принципе, можно хорошо заработать. Давайте сейчас я быстренько расскажу некоторые нюансы и как вообще, что здесь делать. Давайте вернемся непосредственно в кошелек. Сейчас мы находимся в нашем кошельке, но, естественно, у меня здесь нет ничего, никаких фотографий, никаких снимков, но вы также можете с самого телефона сделать какие-то фотографии и хранить их у себя здесь. В общем, ребят, смотрите. Так, перейдем на вкладочку «Профиль». Здесь мы видим, да, что для того, чтобы нам засчитали наши награды, нам нужно здесь подтвердить номер вашего телефона обязательно. То есть вводите номер телефона, вам приходит смс с паролем, который вы вводите, и после чего верификация будет пройдена. И также email-верификация, то есть после того, как вы ведете ваш email, вам также придет письмо на почту, где будет кнопочка, на которую нужно будет нажать, и после этого вы окажетесь уже в кошельке, и ваш email будет проверен. Это как бы главное условие для того, чтобы получить награды. Ну, в общем, ребят, в принципе, здесь все очень просто. В будущем, да, я хочу здесь делать какие-то снимки, сюда добавлять, хранить их у себя здесь, в этом кошельке, и в будущем, может быть, как-то даже участвовать на маркетплейсе, то есть продавать свои уникальные снимки, свои как NFT. В общем, ребят, можете после регистрации здесь уже поковыряться, да, в настроечках, посмотреть сам кошелечек, Capture Club, почитать, что это такое. В общем, ребят, вот такая вот тема. Советую поучаствовать, советую здесь зарегистрироваться. Займет это всего лишь пару минут, поэтому почему бы и нет. Перед тем, как я закончу это видео, попрошу вас поставить лайк, также подписаться на мой YouTube канал. И, ребят, обязательно переходите в Telegram, где будет вся информация о всех аирдропах и раздачах, тестнетах, которые не выходят на моем YouTube-канале, так как я просто физически не успеваю столько делать контента на YouTube, а в Телеграме есть практически все, что нужно для того, чтобы заниматься, изучать криптовалюту, изучать этот рынок, а также проходить, зарабатывать на аирдропах, тестнетах и так далее. В общем, ребят, всем большое спасибо за просмотр. Увидимся в следующих видео. Пока-пока.